Здравствуйте. Здравствуйте. Вам газетки. Газетки. Ой, спасибо. Спасибо. Нет, писем нет. Газетку вам. Нету. Машенька, Машенька, держи конфетку. что надо дяде Хорошо. сказать? Спасибо. Спасибо большое, до До свидания. свидания. Пойдем, пойдем. Идем. Идем, идем. Хорошо. Так, ну вроде тепло оделись. Давай только договоримся, за двор не выходить, хорошо? Хорошо. Давай, ручку. Идем, идем, идем. Да. Пошли. Потихоньку. Пошли. Так. В конце 1951 года в квартире Пепеляевых раздался звонок. Майя Константиновна застыла от ужаса. Адрес на конверте был написан не рукой мужа, а отпечатан на машинке. В памяти сразу возник образ похоронки. Обратного адреса не было. Об участии советских летчиков в Корейской войне не знали даже их родственники. Мама, смотри! В этом письме гвардии полковник Кожедуб поздравлял Майю Константиновну с присвоением ее мужу звания полковника. Да, вот этот блок отвечает за работу натяжного устройства. В летно-исследовательском институте имени Громова конструкторы продолжали изучать трофейный американский истребитель «Сейбр». Высотно-компенсирующий костюм. Индивидуальный комбинезон пилота, предназначенный для его жизнеобеспечения в условиях перегрузок и разгерметизации кабины на высотах свыше 12 тысяч метров. Вшитые в плотную ткань пневматические камеры располагаются вдоль туловища и конечностей так, чтобы создать равномерное давление на все тело. Летчик, выполняя виражи, испытывает большие перегрузки. Кровяное давление в верхней части тела падает, кровь отливает от головы, что может привести к потере сознания. Сергей Крамаренко. Чтобы не потерять сознание от перегрузок, мне приходилось наклоняться вперед и мышцами пресса стараться сжимать артерии живота, не давая крови уходить вниз. При увеличении перегрузки в высотно-компенсирующем костюме автоматически воздух заполняет пневмокамеры. Расширяясь, они обжимают тело и противодействуют смещению крови в сосуды его нижних частей.
Такие высотные костюмы уже попадали в руки советских специалистов. Они были на всех пленных американских летчиках-истребителях. Но для выяснения механизма работы всей системы нужен был целый самолет с блоком питания костюма. Сбитый Евгением Пепеляевым «Сейбр» досконально исследовали. Однако советская промышленность еще не скоро начала выпуск высотных костюмов. В августе 1951 года в западной прессе появилось сообщение, что с мелководья Желтого моря подняты остатки сбитого МиГа. Министру обороны Василевскому пришлось давать объяснение лично Сталину. В ходе служебного расследования выяснилось, что истребитель, поднятый американцами, пилотировал заместитель командира эскадрильи по политчасти 196-го полка старший лейтенант Ларионов. В воздушном бою он оторвался от ведущего Евгения Пепеляева, был сбит и погиб. Летом того же года американцам удалось вывести части фюзеляжа еще одного сбитого МиГа, упавшего в горах Северной Кореи. Пилотировал самолетом капитан Павловский. Подбитый в воздушном бою самолет с разгерметизированной кабиной резко терял высоту. Павловский попытался развернуть МиГ в сторону своего аэродрома, но тут же был обстрелян сопровождавшими его «Сейбрами». Все попытки уйти вызывали огонь истребителей. Летчик понял, что его МиГ хотят захватить. Выбрав момент, Павловский катапультировался и, к счастью, приземлился на северокорейской территории. Самолет упал на одну из вершин. Такие вдребезги разбитые самолеты не могли дать американским инженерам-конструкторам представление об особенностях конструкции необыкновенно живучего МиГа. Заполучить целый самолет американцы смогли лишь после окончания Корейской войны в сентябре 1953 года. Северокорейский пилот Но Гэм Сок совершил на нем побег из КНДР в Республику Корея. В конце 1951 года воздушная обстановка в небе Кореи усложнилась. Да как? Был только что у начальства. Говорил, что полеты нас сильно изматывают. А они... Не верят? Ну да. Герой Советского Союза Дмитрий Самойлов. Командование дивизии и корпуса стало обвинять летный состав в снижении боевой активности. Уменьшилось количество сбитых самолетов противника. Да и «Сейбры» стали другие. Труднее их стало догонять на вертикалях и уходить от них. Оправдывались, но командование не очень нам верило. Вскоре один из сбитых американских летчиков на допросе сообщил, что они получили новые F-86E. «Сейбр» этой модификации отличался большей дальностью полета, улучшенной управляемостью на больших высотах и при скоростях, близких к скорости звука. Кроме того, в Корею прибыла новая авиагруппа «Сейбров». Таким образом, количество этих истребителей в Корее превысило 150 машин. А в полках дивизии Кожедуба к февралю 1952 года оставалось 12-16 боеготовых экипажей. Эмоциональные и физические нагрузки 8-месячных боев измотали летный состав 64-го авиакорпуса. Летать на реактивных истребителях намного сложнее. Требуется усиленная физическая подготовка, несравнимая с полетами на истребителях Великой Отечественной войны. Если в годы войны с Германией летчик-истребитель совершал до 5 вылетов в день, то в Корее до 3. Возросшие скорости, перегрузки, дыхание кислородом выматывали до предела. Летчиков отправляли на 20 дней в дом отдыха, расположенный на советской военной базе в Китае в городе Дальнем. Летчик Дмитрий Самойлов. Пользы от этого отдыха было мало. Может быть, от физической нагрузки отдых, а от моральной нет. Летчик 176-го гвардейского полка Борис Абакумов. После 3-го боевого вылета появлялась усталость. Пропадало желание лететь, появлялось безразличие к результату боевого вылета. Кожедуб понимал эту усталость, и 4-й вылет давал лишь в редких случаях. Из-за нервного истощения многие летчики были отправлены в Союз. Оставшимся внутривенно вводили глюкозу, а некоторым попеременно делали инъекции растворов стрихнина и мышьяка. Эти яды в малых дозах стимулируют работу нервной системы. Вылет объявили! Давай назад!
Усталость от боевых действий принимала разные формы. Бывало, что летчик отказывался лететь, регулярно возвращался на аэродром, жалуясь на проблемы с двигателем или неисправность приборов, или постоянно якобы простужался. Другой, наоборот, начинал думать: «Меня не собьешь, я непобедим». Второй, вам вылет. Второй, ты меня слышишь? Вылет. 17 января 1952 года в бою был сбит герой Советского Союза Сергей Крамаренко. Третий ко взлету готов. Четвертый к взлету готов. Пятый ко взлету готов. Восьмерку МиГов, ведомую командиром 176-го гвардейского полка полковником Вишняковым, подняли на отражение налета штурмовиков «Тандерджет». Второй к взлету готов. Ведущий заметил группу самолетов противника на высоте около 4000 метров и попытался ее атаковать. Следуйте в квадрат 3. Курс Штурмовики, обнаружив преследование, ушли под облака, и МиГи развернулись домой. В это время они и попали под атаку сейбров прикрытия. Для передачи информации о нахождении противника в воздухе американские летчики использовали циферблатную систему. Направление указывалось как положение часовой стрелки. Например, лидер синих – противник на 10 часов. Советские летчики направление справа или слева, выше или ниже давали в градусах. Например, противник впереди слева 40, ниже 20. Сергей Крамаренко принял бой в невыгодных условиях. Внимание! Всем разворот! Маневрируя, МиГи набрали высоту 9000 метров. Подошла еще одна группа сейбров. МиГи развернулись под атакующих сейбров. Истребители противника проскочили. МиГи повторили маневр и с набором высоты начали атаку. Летчик не успел проводить взглядом падающий самолет, как почувствовал удар. Перегрузкой Крамаренко прижало к левому борту. Говорит второй. Меня подбили. С большим трудом он дотянулся до ручки катапультирования. Неожиданно на парашютиста пошел сейбр. Очередь из 6 пулеметов прошла так низко, что летчик рефлекторно поджал ноги. В авиации стрелять по выпрыгнувшему летчику считалось делом позорным. Этого избегали даже в боях с немцами. Но рыцарство в бою было присуще далеко не всем. Спасло то, что Крамаренко вошел в облако, и американский истребитель не успел сделать второй заход. Вскоре Крамаренко вышел на дорогу и увидел двуколку с запряженным в нее ослом. На повозке сидел крестьянин. Ким Ир Сен Хо! Ким Ир Сен Хо. Так, на телеге Сергей Крамаренко смог добраться до деревни. Вскоре за ним пришла машина с поисковой группой. В начале войны советским летчикам, сбитым на территории Кореи, приходилось несладко. Их участие в войне в Советском Союзе держалось в тайне. О советских летчиках не знали китайцы и корейцы. Для местного населения любой европеец был Труман. Случалось, что сбитых советских летчиков избивали крестьяне или обстреливали свои же северокорейские союзники. 1 июня 1951 года в воздушном бою гвардии старший лейтенант Евгений Стельмах уничтожил 2 бомбардировщика Б-29, но сам был сбит. Он благополучно катапультировался.
но, видя, что к нему приближаются люди в неизвестной форме, попытался скрыться. Всем советским летчикам в Корее во избежание международного скандала запрещалось попадать в плен. Стельмах отстреливался до последнего патрона и, чтобы не оказаться в плену, застрелился. Указом от 10 октября 1951 года посмертно Евгению Стельмаху было присвоено звание Героя Советского Союза. После этого случая многие летчики купили и прикрепили к курткам значки с изображением Ким Ир Сена и Мао Цзэдуна. Вылет 2 февраля 1952 года стал для капитана Крамаренко последним в Корее. На железнодорожной ветке возле аэродрома Аньдун стоял пассажирский поезд. Летчики 324-й дивизии Кожедуба отправлялись домой. Каждый вез с собой большой чемодан, а некоторые и два. Дмитрий Самойлов. В командировке нам платили в юанях. Получали очень хорошо. На получку можно было купить реглан, пару костюмов. Я жене шубу привез. Обещали платить за вылеты и сбитые. За мои 161 боевой вылет и 10 сбитых, по моим подсчетам, я должен был получить 31 тысячу рублей. Это были очень хорошие деньги. В 1952 году машину «Победа» можно было купить за 20 тысяч. Но приказ вступил в силу только с января 1952 года, и мы этих денег не получили. Провожать отъезжающих пришли техники 176-го и 196-го полков и летчики 90-й дивизии ПВО. Теперь воевать с сейбрами предстояло им. Согласно официальным данным, за 10 месяцев боев летчики дивизии Кожедуба сбили 216 самолетов, потеряв при этом 25 машин и 10 летчиков. Следует заметить, что во время пребывания дивизии в Корее для подтверждения факта уничтожения самолета противника достаточно было пленки фотокинопулемета и устного свидетельства участников боя. Случалось, некоторые самолеты, зафиксированные как сбитые, совершали посадку на своих аэродромах. Поэтому многие историки допускают, что количество уничтоженных дивизий самолетов завышено примерно на 1/3. Позднее командование стало высылать поисковые группы на место предполагаемого падения самолета и только после обнаружения обломков зачислять его на счет летчика. Однако самым важным итогом боевой работы 64-го истребительного авиакорпуса стало завоевание господства в воздухе в районе южного берега реки Ялудзян. Аллея МиГов осталась за советскими летчиками. Проходите. Проходите. Вот здесь поставьте, пожалуйста. В начале 1952 года посыльный с трудом втащил в квартиру Кожедубов тяжелый чемодан. Спасибо вам большое. Возьмите, пожалуйста. Да зачем же? Да, до свидания. Когда жена Вероника Николаевна открыла его, то не обнаружила ни китайского фарфора, ни отрезов шелка, ни драгоценных безделушек. Между дорожным скарбом, отрезами ткани и шахматной доской покоилась поджатая деревянными подпорками старая двухпудовая гиря Ивана Никитовича.
Добытчиком трижды Герой Советского Союза был никудышным. В конце 1951 года министры иностранных дел США, Великобритании и Франции пришли к выводу о том, что режим Ли Сен Мана не заслуживает безусловной поддержки из-за слабости и коррупционности. Однако альтернативной фигуры не было. На проведенных в Республике Корея президентских выборах Ли Сен Ман вновь победил, набрав 72% голосов. 77-летний президент стремился навязать Америке свой политический курс, исключающий перемирие в войне. Кроме того, он полагал, что смена американской администрации и приход к власти республиканцев укрепят позиции сторонников продолжения войны. Нового президента избирали и американцы. Трумэна поддержали менее 30% избирателей. Президентом США стал Дуайт Эйзенхауэр, активно выступавший против Корейской войны. Дуайт Дэвид Эйзенхауэр, генерал армии, руководил высадкой десанта союзников в Нормандии в 1944 году. Кавалер Советского ордена Победа. После окончания войны поддерживал дружеские отношения с маршалом Жуковым. Будучи президентом, дважды устраивал советско-американские встречи на высшем уровне, оставаясь сторонником холодной войны. Его доктрина массированного возмездия предусматривала увеличение стратегической авиации с ядерным оружием на борту для нанесения ударов по СССР и Китаю. Эйзенхауэр обещал закончить войну. Его заявление «Я сам поеду в Корею» принесло ему много голосов избирателей. 2 декабря он прибыл в Корею. Генерал Риджуэй получил назначение в Европу на должность главнокомандующего войсками НАТО, а в Корее его заменил генерал Марк Кларк. Кларк утверждал, что коммунисты уважают только силу, и в общении с ними нужно проявлять твердость. Он разработал планы ряда сухопутных операций в стиле МакАртура, включая применение ядерного оружия. Пентагон обратился к генералу Риджуэю с просьбой высказать мнение о потерях в случае наступления и переноса боевых действий на территорию Китая. Генерал оценил их в 350-400 тысяч убитыми и ранеными, собственно, в Корее, и в несколько раз больше в случае американского вторжения в Китай. Президент окончательно убедился – в этой войне победить невозможно. Боевая тревога! Расчетом занять боевые позиции! Цель 1. Курс 210. Высота 6500. Удаление 45 километров. Всем внимание! Вместе с летчиками-истребителями небо Кореи и Китая защищали и советские зенитчики. Против ночных бомбардировок использовалась локаторно-прожекторная станция РАП-150. РАП-150. Советская копия английской станции, поставляемой в СССР по Ленд-Лизу с 1944 года. Станция с помощью радиолуча узкой направленности позволяла обнаруживать воздушные цели на расстоянии 50 километров. После выявления цели включался луч прожектора. В состав 64-го истребительного корпуса ПВО входили 2 зенитно-прожекторных полка. Каждый полк имел на оснащении 36 РАП-150 и столько же зенитных прожекторных станций. 351-й ночной истребительный полк был вооружен истребителями Ла-11. Этот самолет имел максимальную скорость 674 км в час, в то время как П-29 при снижении разгонялся до 690 км в час. В этих условиях догнать суперкрепость советский поршневой самолет не мог. Далеко огонь открыл! С такой дистанции не собьет! Командование просило оснастить полк МиГами. Вскоре прибыли первые 2 реактивные машины, и летчики занялись их освоением. Требовалось изучить оборудование для слепой посадки, автоматический радиокомпас, радиовысотомер малых высот. На истребителях впервые установили оборудование государственного опознавания, систему «Свой-чужой». Это позволяло службе наведения не только отличать свои самолеты от противника, но и различать истребители между собой.
На самолете Ла-11 пушки располагались в верхней части фюзеляжа, рядом с кабиной летчика. После первой же очереди пламя выстрелов, особенно яркое ночью, ослепляло пилота, и он терял цель. У МиГ-15 пушки располагались под фюзеляжем, и вспышки выстрелов не мешали летчику держать цель. 10 июня 1952 года на перехват группы бомбардировщиков, летевшей бомбить железнодорожный мост в районе Кваксан, поднялись командир 147-го гвардейского полка подполковник Студилин, капитан Карелин и старший лейтенант Ихсангалиев. Вскоре лучи прожекторов захватили Б-29. Его атаковал подполковник Студилин. С короткой дистанции он зажег один мотор бомбардировщика, но самолет вышел из лучей прожекторов. Ориентируясь на пламя, летчик произвел еще 2 атаки, и пылающий американский самолет ушел в сторону залива. Другой Б-29 взорвался в воздухе после атаки капитана Карелина. Осколки ударили по МиГу, но Карелин продолжил патрулирование и вскоре сумел зажечь еще одну крепость. 10 из 11 американских самолетов были освещены прожекторами. Американцы подтвердили 2 сбитых самолета. Еще один совершил вынужденную посадку на авиабазе Кимпхо и был списан. Стрелок Б-29 19-й бомбардировочной группы Бад Фаррелл. Наш экипаж прибыл на авиабазу 21 июня 1952 года. Настроение после недавних потерь было подавленное. Доминировал висельный юмор, шутками «это вам уже скоро не понадобится». Мы думали, что в МиГах сидели малоопытные северокорейцы или китайцы. Потом мы узнали, что над Елу в МиГах были русские пилоты. Мы звали их Хончо, босс по-японски. Это были опытные бойцы, закаленные в боях Второй мировой войны. Анатолий Михайлович Карелин в ночном небе Кореи одержал 6 побед. Указом Президиума Верховного Совета СССР от 14 июня 1953 года ему было присвоено звание Героя Советского Союза. Несмотря на потери, американское руководство считало, что переговоры с коммунистами должны идти при постоянном военном нажиме. Летом массированные бомбардировки корейской территории возобновились. 23 июня 1952 года американцы совершили самый крупный налет на комплекс гидросооружений на реке Амноккан, в котором участвовало свыше 500 бомбардировщиков. В результате почти вся Северная Корея и часть Северного Китая на 2 недели остались без электроснабжения. 5 августа 1952 года состоялся налет на командный пункт Ким Ир Сена и дома, где жили советские специалисты. Под бомбами погибли 11 советских военных советников. Урон, нанесенный бомбардировками, был таков, что в конце войны американское военное командование официально заявило, что объектов для бомбардировки в Северной Корее больше нет. За месяц до окончания войны, 20 июня 1953 года, ВВС США совершили налет на ирригационные сооружения в Кусонгане и Токсангане. Налет полностью разрушил дамбы и вызвал наводнение такой силы, что затопило даже Пхеньян, расположенный в 40 километрах. Система водоснабжения северокорейского сельского хозяйства была уничтожена, а множество деревень смыло водой. Разразившийся в стране голод частично удалось смягчить благодаря большой продовольственной помощи из СССР и других стран социалистического лагеря. По уточненным данным, всего в Корейской войне участвовало более 36 тысяч советских военнослужащих. 282 человека погибли, в том числе 120 летчиков. Старших офицеров в звании от майора и выше хоронили в СССР, в городе Ворошилове-Уссурийске. Большинство же бойцов и командиров похоронены на кладбище советской военной базы в Порт-Артуре, рядом с могилами защитников крепости 1904-1905 годов. Похороны проходили с большими почестями, по желанию близких, с отпеванием по православному обряду.
В мае 1955 года, после ухода советских войск из Порт-Артура, военная база и кладбище были переданы в ведение КНР. В 2009 году китайские власти разрешили российской стороне посещать могилы русских и советских воинов в Порт-Артуре. Весной 1952 года потери советских истребителей в Корее возросли, что вызвало озабоченность командования ВВС. Прибывшие на смену две дивизии ПВО были укомплектованы летчиками-новичками. Знакомство с боевой обстановкой происходило быстро. Вместе с истребителями Кожедуба они совершали 3-5 полетов в район боевых действий, но в бой не вступали. После того, как старики отбывали на родину, новым летчикам приходилось нарабатывать опыт с нуля, а сражаться приходилось с опытными американскими асами. Американцы заменяли летный состав, не выводя боевую часть из войны. Летчик-истребитель покидал подразделение по ранению или из-за травмы, совершив 100 боевых вылетов. По личному заявлению он мог остаться для выполнения еще 25 боевых вылетов. Пилоты-новички попадали под опеку более опытных коллег, хорошо знавших театр боевых действий и тактику боя. После 50 боевых вылетов летчик становился ведущим пары или командиром звена и мог сам беспокоиться о пополнении. Вернувшиеся на родину американские истребители через полгода могли подать заявление на повторное участие в боевых действиях. Так, американский ас Джеймс Джаббара дважды был в Корее, в первую командировку сбив 6, а во вторую — 9 мигов. В июне 1952 года американские летчики перешли к тактике блокирования аэродромов, стремясь сбить самолеты на взлете-посадке. Сейбры! Сейбры в укрытие! Американцы! Укрытие, прячьте! Укрытие, ребята, давай, быстро, быстро! Повседневная экипировка летчика напоминала наряд тракториста. В жаркое время летняя кожаная куртка, надетая поверх майки-сетки, синие хлопчатобумажные брюки, заправленные в красно-коричневые китайские сапоги, кепка, а на бедре ТТ и десантный нож. Вечером в столовой каждому летчику полагалась бутылка пива и 100 грамм водки. Константин Угрюмов. Если не хватило, просишь еще 100 грамм. Китайцы спрашивают, ругать не будут? Нет. После ужина кто хотел, шел в клуб, где крутили 5 фильмов, трактористы, цирк и тому подобное. Иногда выступала китайская самодеятельность. Американские летчики также жили возле аэродрома, в палатках на 8 человек. По вечерам им тоже полагалось пиво, но возникала проблема с охлаждением. Ричард Мэриан. Сначала копали ямки, клали туда пиво и заливали их из углекислотного огнетушителя. Но вскоре на аэродроме кончились все огнетушители. Начальство пригрозило трибуналом за использование их не по назначению. Вышли из положения следующим образом. В снарядные ящики самолета, который требовалось облетать после ремонта или замены двигателя, вместо патронов закладывались банки с пивом. После облета на большой высоте и быстрого приземления холодное пиво для летчиков было готово. Свои последние победы советские летчики одержали 20 июля 1953 года. При посадке на аэродром самолеты капитана Сиськова и старшего лейтенанта Климова из 224-го истребительного полка атаковала пара сейбров. Владимир Климов. Я услышал звук паникера. Так мы называли станцию оповещения о радиолокационном облучении СПО-2 «Сирена-2» и по радио голос ведущего Сиськова. «Смотри, сзади!» Я оглянулся и увидел в хвосте пару сейбров. Сейбры запоздали дать очередь, и она прошла за хвостом самолета. Тут сейбры выскочили вперед. Я довернул самолет и открыл огонь. По второму самолету стрелял Сиськов. Результатов мы не видели, поскольку истребители ушли в облака. Их нашли на берегу залива в 40 километрах от аэродрома.
В сентябре 1952 года между представителями США и Республики Корея с одной стороны и Корейской Народно-Демократической Республикой и Китаем с другой начался новый раунд мирных переговоров. Камнем преткновения стал вопрос о военнопленных. ООН требовала предоставления всем военнопленным права на возвращение домой или невозвращение. Коммунисты возражали. Многие надеялись, что визит в Корею президента США Эйзенхауэра, который стремился закончить войну, поможет ускорить переговоры. Но этого не произошло. Казалось, что судьба военнопленных для переговаривающихся сторон важнее, чем судьбы солдат, которые ежедневно на фронте гибли и получали ранения. 5 марта 1953 года произошло событие, которое ускорило окончание войны. В Москве скончался Сталин. Собравшиеся в Кремле члены Политбюро ЦК КПСС проголосовали за окончание Корейской войны и выведение советского контингента из Северного Китая. Мао Цзэдун и Ким Ир Сен лишались поддержки СССР. В свою очередь, лидер Южной Кореи Ли Сэн Ман начал активную пропагандистскую кампанию за продолжение войны. В апреле 1953 года Ли Сэн Ман заявил: «Любое урегулирование Корейской войны, которое оставит нас разделенными, будет рассматриваться нашим народом как умиротворение коммунистов». Он призвал к объединению Кореи посредством победы на реке Ялуцзян на нашей древней северной границе. Направленный для переговоров к Ли Сэн Ману заместитель госсекретаря США Уолтер Робертсон прямо заявил: Америка твердо намерена выйти из войны и, в принципе, может обойтись и без соглашения о прекращении огня. Но лучше, чтобы оно было. Чтобы отбить у Ли Сэн Мана желание продолжать войну, китайское командование спланировало военную операцию, получившую название «Решающая битва». Она проходила под лозунгом «Убить курицу, чтобы испугать обезьян». На участке обороны южнокорейских войск в районе города Кимсон были сосредоточены войска, в 4 раза превосходящие силы противника. Южане не ожидали столь мощного удара и начали отступать. За 3 дня боев китайские войска продвинулись на 15-25 километров, захватив более 3000 солдат и офицеров, 153 орудия и 50 танков. Неспособность армии Республики Корея воевать самостоятельно вынудила Ли Сэн Мана заявить, что он не подпишет соглашение о перемирии, но препятствовать его подписанию не будет. Специальное здание, в котором предстояло подписывать перемирие, возвели за ночь. Главнокомандующий войск ООН Марк Кларк потребовал, чтобы у каждой делегации был вход со своей стороны. В последующем генерал с горечью вспоминал, что оказался первым американским командующим в истории США, подписавшим перемирие, не одержав победы. 27 июля 1953 года договор о прекращении огня был подписан. Церемония прошла быстро и в полном молчании. Подписи под соглашением поставили глава делегации КНДР генерал-лейтенант Нам Ир, в прошлом выпускник Ташкентского военного училища, участник битв за Сталинград и Варшаву, и глава делегации войск ООН Уильям Харрисон. Присутствовавший на церемонии подписания южнокорейский генерал Чхве Доксин подписать документ отказался. Перемирие подписали в 10 часов утра. Однако в действие оно вступило только 12 часов спустя. Говорят, что так завершились 575 встреч, на которых было сказано 18 миллионов слов. На этом вооруженный конфликт формально прекратился. Стороны вернулись к прежнему рубежу. На границе 2 корейских государств началось строительство демилитаризованной зоны, которую обе стороны превратили в мощный оборонительный рубеж. На сооружение стены вдоль границы ушло 800 тысяч тонн цемента, более 200 тысяч тонн металлоарматуры и 3,5 миллиона тонн кубометров песка и гравия. Ее фундамент вгрызся в землю на 2-3 метра. Высота сооружения достигает 5 метров.
а ширина от 10 до 19 метров у основания и 3-7 в верхней части. Не просто решалась проблема с больными и ранеными военнопленными, которые подлежали обмену между конфликтующими сторонами. К июню 1953 года была создана нейтральная комиссия по репатриации. Военнопленные, которые хотели вернуться домой, могли сделать это в течение 60 дней. Те же, кто возвращаться отказывался, на 90 дней направлялись в нейтральную зону под охрану индийского военного контингента. На это время коммунистические агитаторы получали возможность встречаться с потенциальными невозвращенцами. Войска ООН освободили 78 035 северокорейцев и 20 339 китайцев. Правительство Северной Кореи – 12 760 военнопленных. 14 699 китайцев и 7 876 северокорейцев возвращаться на родину отказались. К ним присоединились и около 400 человек, захваченных коммунистами. Среди них 21 американец и 1 британец. Спустя годы большинство из них все же возвратились на родину. Данные о военных потерях в Корейской войне сильно разнятся, так как каждая сторона завышает потери противника. США определяют свои потери в 36 574 человека. Войска ООН оставили в Корее убитыми 17 000 человек. Северокорейские источники оценивают общие потери американских войск и их союзников, включая убитых, раненых и попавших в плен, в 1 567 128 человек. За 3 года войны армия южан потеряла более 400 000 человек, а вооруженные силы Северной Кореи свыше 520 000 человек. Официальная статистика Китая свидетельствует о 390 000 убитых. Западные и восточные источники увеличивают потери до 1 000 000. Современные корейские данные говорят, что эта война в общей сложности унесла не менее 6 миллионов жизней с обеих сторон и их союзников. Огромным был и масштаб разрушений, нанесенный Северной Корее американской военной машиной. Ежесуточно ВВС США осуществляли от 700 до 1000 вылетов, а в отдельные дни до 2000. Только за первый год войны было сброшено 15 миллионов авиабомб. Лишь 15% бомбардировок пришлось по военным целям – села, города, промышленные объекты, дома, школы. Страна превратилась в руины. Особенно пострадали крупные города. Во время одной из самых массированных бомбардировок в Пхеньяне погибли 10 000 жителей. К концу войны он напоминал Хиросиму. Советские военные покидали территорию Китая. Летчики 64-го истребительного авиакорпуса с 1 ноября 1950 года по 27 июля 1953 совершили 64 300 вылетов и провели 1872 воздушных боя, сбив 1097 самолетов противника и потеряв 355 самолетов МиГ-15 и Ла-11. Американские источники цифру сбитых МиГов увеличивают почти в 1,5 раза. 120 советских летчиков погибли. 212 самолетов сбили советские зенитчики, потеряв убитыми 64 человека. Среди советских асов первое место занимает полковник Евгений Георгиевич Пепеляев с 23 победами. Вслед за ним идут Николай Васильевич Сутягин, сбивший 21 или, по другим данным, 22 самолета. А также Дмитрий Павлович Оськин и Лев Кириллович Щукин, уничтожившие по 15 самолетов. Всего же 5 и более побед в небе Кореи добились 43, а по другим данным 53 советских летчика. Лучшим американским асом Корейской войны стал Джозеф МакКоннелл, сбивший 16 самолетов. 5 и больше побед на счету 40 американских летчиков. Боевые действия в Корее закончились. Но холодная война только набирала обороты. В день подписания договора о перемирии из Порт-Артура вылетел транспортный самолет советских ВВС Ил-12,
на борту которого вместе с экипажем находились 21 человек летно-технического состава, а также офицеры медицинской службы 83-го авиакорпуса. Самолет летел во Владивосток над территорией Китая. В районе города Гирин на транспортный самолет с советскими опознавательными знаками напали 4 «Сейбра». Вел эту четверку Ральф Пар. Из рапорта Ральфа Пара. Совершив 2 захода с целью опознания, я увидел на самолете Ил-12 большие красные звезды. Во время 3-го захода открыл огонь. Он загорелся, накренился и разбился в холмах. Все находившиеся на борту люди погибли. Через 2 дня после этой трагедии в воздушном пространстве СССР в районе острова Аскольд у Владивостока пара МиГ-17 перехватила и сбила американский самолет-разведчик Б-50. Противостояние СССР и США на земле и в воздухе продолжалось. Впереди были войны во Вьетнаме, в Африке, в Афганистане и Ираке. Их осторожно называли локальными конфликтами. Уничтожались города и деревни, гибли миллионы людей, миллионы оставались без крова. А первый из этих локальных конфликтов формально не окончен до сих пор. И вот уже более полувека на 38-й параллели стоит стена. Один народ, одна история, одна судьба, разделенная бетоном, идеологической непримиримостью и политическими амбициями. 거리는 우리들의 발자국을 기다리고 군화 위에 먼지들 젊음을 삼킨 두려운 싸움에 미쳐버리는 눈빛 잠에서 깨라 총에 맞기 전에